Друзья, всем привет! Ну что же, наконец этот день настал. Вышла HyperOS Global. Да, разработчики неожиданно для всех решили всю эту историю заанонсировать, также показали, на какие аппараты эта прошивка выйдет в скором времени, ну и, конечно же, удалось установить первую прошивку на смартфон Xiaomi. Потому присаживайтесь поудобнее, будем разбираться, что же интересного в новой HyperOS. Установка данной прошивки стала возможна благодаря нашему разработчику XTB HyperUI, ну и соответственно поддержите его своей подпиской на его телеграм-канал. Ссылку я оставлю в описании. Получается смартфон Poco F5 Pro. Не переживайте, на него также в скором времени вся эта история выйдет. И это порт с Xiaomi 13 Ultra, где есть все самые новые фишки. Ну и в принципе можно продемонстрировать, что стоит ожидать в новой этой HyperOS. Получается, версия Android, конечно же, 14. Это самое важное, наверное, что стоит знать. И теперь хранилище. Многие вот как бы ждали, наверное, надеялись, что прошивка будет весить меньше. И даже на официальном сайте разработчики обновили информацию о том, что да, по сравнению с MIUI 14 система будет весить меньше. Но на примере этого аппарата вы наблюдаете, что система весит почти 12 гигов. Ну, а как заявлено разработчиками, она должна весить меньше 10 гигов. Там где-то 9,2-9,5 гигов все это добро должно занимать. Наверное, сразу что вам бросается в глаза, это обновленный шрифт. И да, разработчики не обманули. Mi Sense Global они добавляют в этом обновлении, ну и выглядит вся эта история очень-очень круто. Во-первых, это то, что мы можем, конечно же, там где-нибудь из магазина тем качать себе шрифты, и что самое интересное, это настройка шрифта, то есть либо Mi Sense, либо же по умолчанию. И плюс мы можем регулировать его толщину и его размер. Это то, чего не хватало в глобальной прошивке и то, что было в Китайке. И наконец-то до нас эта вся история доходит. Ну, в принципе, вот такой небольшой плюсик сразу же можно отметить. Но мы давайте с вами пойдем по порядку по всем этим настройкам. Сразу хочу отметить, что нет этой истории Xiaomi Interconnectivity, которая позволяет объединять воедино всю экосистему аппаратов Xiaomi, которые у вас есть. Скажем так, это читалось, потому что эта фича, ну, как бы эксклюзивная для Китая. Ну и, соответственно, как и Mi Smart Hub. Этого тоже в данной прошивке нет. Но вот что добавляется, это подключение к планшетам. Да, если у вас есть пад 6, к примеру, или пад 5, вы можете спокойно ваше новое устройство с ним как бы соединить, и оно будет это все добро работать. Тема очень интересная, на канале я об этом рассказывал. Кстати, если у меня остались какие-то футажи той еще истории, я вам сейчас вставлю и продемонстрирую, как это работает на практике. Но опять же, если вы работаете на нескольких устройствах одновременно, то для вас эта история, конечно же, очень сильно зайдет. Ну а так-то тут больше ничего я вам отметить не могу по настройкам. Далее мы с вами перемещаемся, и это раздел уведомлений и строка состояния. Тут все у нас получается перенесли в один раздел, то есть не будет такого, что одни настройки где-то там вдалеке, другие еще где-то, то есть все вот это вот было перенесено сюда. Конечно же, стиль управления у нас новый, имеется в виду вот такого формата. И вот, кстати, хочется отметить, что версия тут у нас будет не совсем та, которая хотелось бы, а именно 15.01.32. Это та версия, которая может забутлупить ваше устройство на MIUI 14. Потому в своем телеграм-канале я ее публиковать не буду, дабы не было там кирпичей, бутлупов и обид и прочего. Но хочется еще также отметить, что добавляется пункт настроек. Это то, о чем многие просили, разработчики это услышали, и теперь не нужны никакие будут в перспективе дополнительные костыли, чтобы эту историю как бы-то активировать. И считаю, что это очень даже хороший вариант для работы с этой новой шторкой. Если мы также еще нажимаем по плееру, то он у нас дополнительно никак не вылезает, и лишь только он остается в этой самой шторке. Ну а мы с вами идем далее. Это рабочий стол. Получается, что по рабочему столу разработчики сделали. Если вы следили за обновлениями там рабочих столов, которые мы публикуем, вы, наверное, знаете, что сильно был он урезан по функционалу. В частности, убрали размер значков. Но если вы продвинутый пользователь, если у вас есть немножечко свободного времени, вы можете с помощью Activity Launcher залезть в этот раздел и вынести его на рабочий стол. Но тут его, к сожалению, не будет.
По быстродействию, по оптимизированности, скажем так, мне эта версия нравится. Не лагает, не зависает, ошибок никаких нет, и аппаратом, ну, честно так скажем, приятно даже пользоваться. Теперь по экрану яркости. Мы, поскольку уже сюда немножечко залетели, давайте еще раз я вам покажу, что и тут у нас добавляется. Самое крутое, что мне понравилось, это добавление улучшенных текстур. Вот эта история. То есть она добавляет в систему эффекты рендеринга, такие как размытие для там, папок и так далее, и для улучшения визуального восприятия. Поскольку это портированная прошивка Xiaomi 13 Ultra, я не думаю, что повсеместно на каждом аппарате с новым обновлением данная история добавится. Но, по крайней мере, оно в системе есть, и эту историю можно активировать. Но мы с вами идем далее. Звуки, вибрации. Разработчики и здесь приложили свою руку, и в расширенных настройках у нас как бы-то все меняется. Конечно же, управление звуками уведомлений, регулировка звука в приложениях, ну и так далее. Это все есть. То есть разработчики никуда это добро не девают, и все так же полноценно здесь будет работать. Ну и, наверное, то, чего многие ждали, переживали, будет оно или нет, это кастомизация, обои и персонализация. Да, меню выглядит не так, как в китайской прошивке, но разработчики как бы стиль блокировки выносят нам вот как бы немножечко далековастенько, но эта вся история у нас есть. То есть, допустим, мы можем на экране блокировки вот такую историю применить, получается, выходим вот сюда. Также вот эту вот штуку, если мы скроем, мы получаем такой интересный виджет, который прям как в китайской прошивке. И да, смотрится очень круто. Но если вам этого мало, вы хотите поиграться с настроечками, то, конечно же, разработчики нам дают полный спектр функционала для того, чтобы разнообразить свое устройство. И вы это все наблюдаете. И как бы-то на этом спасибо, что не урезали по сравнению с китайской прошивкой. И так что я думаю, это очень хороший подарок от разработчиков. Собственная кастомизация есть, перфекционисты довольны, так же как и есть активный экран его настройки, размер значков, кстати, есть, и да, он у нас выносится сюда, то есть как бы кто бы там не думал, что только через Activity Launcher, нет. То есть через раздел обои мы это все сможем делать, и даже цвет фона можем менять. Кстати, мне интересно, в этой версии у нас будут окрашиваться стоковые значки или нет? К сожалению, нет. То есть они у нас будут под стиль оригинала, как это и должно выглядеть, то есть по умолчанию. Но опять же, мы тут с вами ничего не сделаем, и потому следуем дальше. Это раздел будет у нас батарея, потому что следующее, в чем можно заметить какие-то новшества. То есть у нас, конечно же, локализация появляется, там проверка батареи, защита батареи. Если смотрим на защиту батареи, то как бы там у нас новых опций нет, я клоню, конечно же, к состоянию батареи. Но есть, конечно же, в этом разделе защита батареи, ну это для ночной зарядки. Но, увы и ах, разработчики нам вырезают историю, которая вырубает ночью всякого рода фоновые процессы, чтобы, как бы так, зарядка просто не таяла. Ну, увы, вырезали, ладно, будем как бы с этим жить. Ну а так-то в целом по настройкам, друзья, это и все, что хотелось бы отметить. Конечно же, у нас обновляются стоковые приложения, галерея, там погода. Ну, кстати, погода очень классно теперь выглядит. Такой новый обновленный у нее интерфейс. И я опубликую также это обновление. Я проверю, ставится оно там на MIUI 14 или нет. Но, скорее всего, должно оно устанавливаться. Возможно, будет какая-то ошибка. Ну, опять же, это не точно. Но надеюсь, что все пройдет очень успешно. Камера у нас, конечно же, работает, как бы, пожалуйста, все функционирует, все у нас тут выбивает, даже камера лейка тут у нас установлена, поскольку в Xiaomi 13 Ultra именно эта камера, да, только что вы заметили небольшой такой фриз. Многих интересует вопрос звонилки. Тут у нас будет звонилка от Google, то есть не MIUI звонилка, а именно от Google. Ну и последнее, что я хотел бы показать, это обновленный стиль зарядки. Его разработчики также добавляют, вы вот сейчас можете его тут заметить, но и как бы-то это и все. Так что вот такими вот интересностями разработчики нас порадовали. Что же, друзья, новая HyperOS. В принципе, могу сказать, что это просто банальный ребилд, ренейм MIUI и то, что у нас сейчас превращается в HyperOS. Я думал, что очень так капитально урежут всю эту историю, но как вы видите, что там определенные фишки, да, конечно, только для Китая, но то, что вот хотя бы на глобалке есть, и на этом спасибо. Потому что MIUI 13, MIUI 14 в частности, ну не особо порадовали. То есть они были просто как какие-то заплатки с громким названием. Но вот HyperOS как бы-то, ну, в целом мне она зашла именно на глобальном рынке. Да, китайка там топ там и тому подобное, но вот на глобалке я ожидал худшего.
но как видите, что нас все же порадовали. В телеграм-канале мы опубликовали информацию, которая касается выхода вон прошивок, какие аппараты получат. Также там есть новшество с разблокировкой загрузчика, потому ссылки все актуальные я оставлю в описании. Переходите, подписывайтесь и будьте в курсе новостей. Ну а я буду дальше тестировать всю эту историю, делать для вас видеоролики по теме HyperOS, там сравнения, ну и тому подобное, для того, чтобы вы наглядно видели, что оно такое и с чем его едят. Если о чем-то забыл упомянуть, смело пишите об этом в комментариях, там мы с вами и пообщаемся. Ну а на этом у меня на сегодня все. Спасибо за внимание и до новых встреч.